Всем привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал обзора товаров с Китая. С вами Владимир. Пришли сегодня вот такие вот три посылочки. Давайте открывать и смотреть, что в них находится. aliprice.com. Ваш экономичный помощник для AliExpress. Пришел такой вот переходник с наушников на разъем наушники и на разъем под микрофон. Переходник вставляется в телефон. Сюда можно подключить наушники, сюда можно подключить микрофон, петличку, чтобы записывать звук на микрофон. Когда я заказывал такой переходник, я видел похожий переходник от фирмы Orico. Ну, почитал в комментариях, и там кто-то писал, что лучше всего купить вот такой переходник. Он такой же, как и Orico, только стоит дешевле. Стоил он, честно, я не помню, рублей 50-60. Ссылочка будет в описании под видео. Сделано качественно, это металл, потому что прям холодит. Ну, да, это металл. Вот такой вот штекер. Письмо от AliPrice. Это первая посылка, которую я получил бесплатно. Вот такие вот коробочки. Здесь находится прибор от храпа. Вставляется в нос и, в общем, как говорится, что ты не должен храпеть. Вот такой сам прибор. Типа как спирали накрученные. Похоже как на проволоку. Но честно сказать не могу. Вставляется в нос и как бы вы не должны храпеть во сне. Продавец прислал 4 штуки. А сейчас хочу порекомендовать очень интересный канал. Канал моего друга Лучший Китай ВК. На данном канале часто выходят видеоролики, прикольные товары с сайта AliExpress. Ссылка на канал будет в описании под видео. Подпишитесь, вам будет очень интересно. Пришли стекла для iPhone 5s и для iPhone SE. Это стекло для iPhone 5s, стекло целое, на стекле есть телефонное покрытие, края закругленные. Это стекло тоже для iPhone 5s, все целое, стекло не лопнутое. Это стекло тоже для iPhone 5s, но оно лопнутое. И, видать, его уже такое положили. Вот, видно, да. Стекло лопнутое. Но это, скорее всего, продавец положил такое стекло. Потому что пачка была очень хорошо запакована. Все стекла целые, а это стекло лопнутое. Видно лопину. Это стекло для iPhone 6. Стекло целое, никаких лопин нету. Это стекло для iPhone 5s. Целое. Все отлично, только одно стекло пострадало. Если вам понравилось видео, не забывайте ставить лайк, подписываться на мой канал, делитесь этим видео с друзьями. Я желаю всем удачи, отличного настроения, добра и позитива. Всем пока.